Доброго времени суток, уважаемые зрители! В эфире Visual News. Сегодня наша команда находится на шахте, где мы будем беседовать с шахтерами о специфике их работы и карьерных перспективах. Мы постараемся глубже понять сложности и нюансы их профессии, а также узнать о их надеждах и планах на будущее. Присоединяйтесь к нам, чтобы увидеть и услышать истории тех, кто трудится под землей ради нашего благополучия. Здравствуйте, представьтесь, пожалуйста. Добрый день, меня зовут Бруно Бати, Ага, очень интересное имя. Откуда вы прибыли? из Калифорнии. Давно ли вы находитесь в нашем штате? Ну, наверное, первый месяц. И много ли вы уже успели поработать как шахтер? Это неделю-полторы, да. Что вы, как новичок в этом деле, смогли отметить? Возможно, есть какие-то пожелания или даже жалобы насчет этой работы? В целом хотел бы зарплату побольше, ну, как везде, а работать поменьше, если можно. Вот. Очень интересно, так хочется всем нам. Ну Будете да. ли вы когда-нибудь еще в будущем приходить сюда, поработать немного на шахте? Да вы знаете, вот у меня некая аллергия, так что, наверное, я пас. Интересно. Теперь мы будем знать, что эта работа не подходит каждому жителю этого штата. Бывают люди, которые могут столкнуться с определенными трудностями на этой работе. Ну что ж, спасибо большое, что поучаствовали в нашем интервью, а я желаю вам успехов в построении своей карьеры. Благодарю, всего доброго. Здравствуйте, представьтесь, пожалуйста. Здравствуйте, Владислав Прайд меня зовут. Всем привет. Как давно вы работаете на профессии шахтера? По вашему внешнему виду можно сказать, что вы добились просто невероятных успехов. Ну да, слушайте, я уже работаю около 20 лет шахтером, начинал еще с малолетства. Ну и, собственно, как говорится, пошел карьерный рост. Сначала просто шахтер, потом уже начальник бригады, потом уже, в принципе, начальник шахты. И вот так вот потихонечку начал подниматься, собственно. Очень интересно, какие бы советы вы, как опытный работник на шахте, могли дать новобранцам, только начинающим свой путь тут? Ой, ну слушайте, в первую очередь не теряйте веру в себя, собственно, проявляйте разумную инициативу, трудитесь как бы побольше, общайтесь с начальством и так далее и тому подобное. Вслушивайтесь в советы начальства, они вам, так сказать, плохого не посоветуют, и тогда ваш карьерный рост попрет. Думаю, все начинающие шахтеры просто обязаны следовать вашим советам. Может быть, вы помните какую-то смешную или даже нелепую историю, которая случалась с вами на шахте? Вот, да, слушайте, была все-таки одна история. Вот однажды мы вот копали, вот чего-чего, но мы здесь не ожидали найти медную жилу. Мы с мужиками как бы, ну, запланировали, думали, ну, сдадим, пойдем медь. Мы как бы, мы выкапывали просто горную породу, там, так, просто копали яму, что-то другое искали. То ли золото, то ли железо, не помню. Ну, наткнулись на медь. Дай, думаю, с мужиками скинемся, что, выкопаем ее, поим, сдадим. Вечерком там бухла купим. Вот, собственно, загружаю я полную телегу меди, представляете? Ну и что вы думаете? А пошел я, собственно, к лифту. Телегу закатил, все. Думаю, сейчас пойду, выгружу себе в машину, да поеду. И тут происходит нелепая просто ситуация. У меня встает лифт колом между, так сказать, первым и вторым этажом. Я просто в шоке, а мне еще, как назло, в этот момент приспичило в туалет сходить. Ё-моё, думаю, что делать? Проходит час, проходит два, я кричу, мужики, ну вытаскивайте меня уже. Ну мне что говорят, что, Андрей, сейчас, типа, ну никак вообще, подожди еще. Ну, я напомню, я в туалет хочу, как бы, и не по маленькому, а по большому. Ну и, короче, как сел в эту тележку, как напрудил, вот. Ага, Ну, и дальше? ну, дальше я просто, когда меня вытащили, ну, я это что там наделал, говорю, блин, ну, как бы спрятал это все потихо. Историю и в целом за то, что приняли участие в нашем интервью. Мы очень были рады с вами побеседовать и познакомиться. Я думаю, наши зрители оценят это тоже. Как вы оба попали на шахту и что вас привлекло в этой профессии? Что ты ответишь? Ладно, давайте я отвечу. Нас как рабов привезли в багажнике Хелиона. Он врет, он врет. А я так понимаю, человек сзади это уже был вашим бригадиром, наставником, учителем, Водителем который учил Хелиона. вас работать на шахте. Он врет. Водителем Хелиона он был. Ну, то есть ты в этом месяце тоже без денег останешься, как и в прошлом, понял?
Да я уже тележку на металл сдам. Я заметила, ещё что в вы шахте очень долго останешься. веселые ребята. Были ли какие-то Есть. забавные истории, которые вам запомнились больше всего? Киркой, когда стенку долбил, пробиваю оттуда и бежит какая-то жидкость. Но мы выходим, радуемся, а оказывается, мы канализацию пробили. Ее же починили потом? Нет, конечно. Это Лифт до очень сих пор там грустно. работает, он ничего не чинит. У нас работодатель Она странный так и какой-то. течёт. Я Он жвачкой говорит, что из заткнул, нее и пить всё. надо. Я жвачкой заткнул ее и все. Вроде не бежит пока что. Я так понимаю, что вам очень нравятся тележки. Пробовали ли вы, как шахтеры, когда-либо устраивать гонки на тележках? Не, только секс на тележках. Конечно, устраивали. Как без этого? Секс или гонки? И то, и другое, И одно то, и другому то. не мешает. Нет, как Спальные раз гонки. совмещали. Был секс, и в это время был гонки. Как мы можем заметить, дорогие зрители, даже если вы работаете шахтером, у вас все равно остается время на личную жизнь и развлечения. И эти двое Особенно друзей тележки. тому пример. Эти двое друзей в этом месяце без премии останутся. Да. Пожелаем им закончили хорошей репортаж. работы.